разве не пройдет крик? Разве мы любим друг друга? Разве мы счастливы? Ты употребляешь слова, которых я не понимаю. Говорят, любовь всего основа. Не верю поэтической муре. Не пойми самого слова. Моем ты не отпишешь словаре. Веришь, иногда бывает трудно. Порою даже мне не по себе. Сердцу незнакомое это чувство. Пардон, мой друг, но даже идти к тебе.